Так, в ремонте Acura MDX BYFA коробка. Разобрали. Так, ну что, здесь совсем катастрофа, уже до фольги. Выгнуло. Да, уже тарелочка. Уже тарелочка. Воняет, конечно, страшно. Что это? Что металл? Что это? Что металл. Да. Здесь подгорело, здесь фрикционно осыпаются. Так, ну стружка, подгорела она сильно. Регулятор. Стружка есть. Фильтрики менять. Это все дело, фильтр не продувается. Да. Опонку чистить, смотреть. Все по плану. Как Отлично.